Добрий вечір, друзі. Це програма Перед Миколаїв». Сьогодні ми з вами говоримо про футбол та баскетбол. І розпочинаємо саме з баскетболу. Минулого тижня наша команда зіграла два своїх чергові поєдинки. Спочатку ми грали проти баскетбольного клубу Запоріжжя та перемогли. Важка гра, але перемога – 70-67. А далі на нас очікував міцний суперник Дніпровський Дніпро. Команда, яка є одним з лідерів нинішнього чемпіонату. Как все відбулося? какой рахунок, мы с вами посмотрим в сюжете, который подготовили наши коллеги из пресс-службы муниципального баскетбольного клуба Миколаїв. Отже, такий результат: одна перемога, одна поразка. Зараз у турнірній таблиці лідирують будівельник, той самий Дніпро та Южнінський хімік. Наша команда йде восьмою, але для МБК Миколаїв уся боротьба у Суперлізі ще попереду. А далі переходимо до футболу. Муніципальний футбольний клуб Миколаїв завершив цей рік грою у розгірші Кубку України. Історично для нас одна четверта фіналу. Домашня гра проти команди Ілічивець з міста Маріуполь. Ця команда йде первой турнирной таблицы. ця команда має все, аби стати командою премьер лиги, и саме вони були фаворитами в цьому матчі. Але як це відбулося? давайте подивимось у сюжеті. Кубковый матч с Лечёвцем подводил черту под первой частью сезона для нашей команды. Одна четвертая финала это уже историческое достижение МФК, но болельщики, которых в этот вечер на центральном стадионе было больше, чем обычно, ждали и верили в то, что корабелам удастся не останавливаться на данном этапе. К слову, поддерживали наш клуб те, кто был на трибунах в этот раз просто здорово. Ну а команда, несмотря на ряд неудач в последних играх чемпионата и критики в свой адрес, настраивалась дать бой лидеру первой лиги и вышла на поединок с невероятным настроем. Стартовый состав и вновь сюрпризы от тренерского штаба Корабелов. Роман Чумак в воротах, в центре обороны Булучев-Павлов, левый бэк Сартина. А вот на правом фланге защиты тот самый сюрприз. Не знаем, доводилось ли Виктору Берко когда-либо играть правого защитника, но в этом поединке именно такая позиция была отведена ему Забранским. Идем дальше. Опорный полузащитник Бессалов, атакующий Ковалев Кошелюк Саркисян Рогозинский в нападении Шаврин. С первых минут на поле завязалась интереснейшая игра. Ильичевец попытался сразу захватить инициативу, очень старался лучший бомбардир этой команды Руслан Кисиль. Несмотря на все это, первый момент в матче создали именно хозяева. Да еще какой! Кошелюк отдал на фланг на сортину. Дмитрий навесил в штрафную мяч, стрикошетил от газона, а Валеев не рассчитал отскок. Саркисян один перед воротами пробивает Гольчука, мяч с ленточки выносит Дуц, тем самым спасая Личевец от гола. Это была всего лишь шестая минута встречи и эпизод, который заставил Мариуполь заиграть еще сильней. Правда, несмотря на давление нашей команде, с этим напором удавалось справляться. И до 34-й минуты особых моментов у Личевца не было. Не было их, правда, и у Корабелов. А вот на 34-й минуте Чумаку пришлось демонстрировать свое мастерство. с длинным пасом нашел Мишнева, тот сбросил на Кожанова, Денис Кажанов далее на Фомина. Фомин первым касанием обработал, а вторым пробил из-под Булычева. Чумак грамотно выбрал позицию и намертво забрал мяч. 39-я минута вновь опасна у наших ворот. Кисиль весил штрафную, Павлов выбил, но точно на ногу Кольцову, после удара которого вновь уверенные действия от Чумака. На последней минуте тайма и МФК все же удалась острая атака. Ковалев на правом фланге, находясь под давлением защитников, смог отдать на Саркисяна, а в АГ в касание вернул мяч Андрею. Подача в район Вратарской на Кошелюка. К сожалению, удар с близкого расстояния у Дмитрия не вышел. 0-0. С таким счетом закончился первый тайм, в котором Ильичевец владел инициативой, но не более. Уж очень грамотно МФК играл в обороне. Вторая половина сценарий тот же. Мариупольцы атакуют, наши обороняются и изредка выходят в контратаку. Опасный момент у гостей во втором тайме на 57-й минуте. Дудс делает диагональ к штрафной Николаева. Сартина махнул мимо мяча, и Кожанов фактически вывалился один в один с Чумаком. Здорово пробил, к счастью для нас, чуть выше перекладины. Этот момент стал одним из немногих стопроцентных шансов Мариуполя, ведь дальше практически до конца второго тайма таких вольностей сопернику Николаев делать не позволял, благодаря невероятной самоотдаче и даже ценой травм. Так на 80-й минуте вынужден был покинуть поле Артем Бессалов, который не смог доиграть матч. Его заменил Юрий Батюшин. Лишь под занавес основного времени Ильичевец смог сильно разочаровать болельщиков Николаева. Мишнев пробился штрафного в стенку, мяч оказался у Насонова, тот тут же переправил его на Фомина, классный пас в касание и мастерство Кожанова. Выход один в один, но Чумак не менее мастеровит. Роман спасает, а далее арбитр фиксирует фол Кожанова на нашем кипере. Не забиваешь ты, забивают тебе. Вадим Шаврин мог вновь подтвердить это внегласное правило на последних минутах тайма. В контратаке здорово сыграл Батюшин. Отдал на Саркисяна, а тот вернул ему мяч и уже находясь в штрафной, Юрий отдал под удар Шаврину. Шаврин в створ не попал. Жаль, дополнительного времени могло и не быть. Но не в этот вечер. В дополнительное время команды играли уже осторожнее, пометуя о том, что любая ошибка может стать фатальной. Но все же моменты, чтобы не доводить до пенальти, были. Правда, только у Ильичевца. Так, на четвертой минуте первого экстра тайма, после того, как Валеев навесил в штрафную, Юрий Батюшин едва не срезал мяч в свои ворота. А на 115-й Ильичевец имел, пожалуй, самый реальный шанс в матче. Павлов вынес мяч из штрафной, Батюшин отдал неудобно на Рогозинского, у которого Кажанов отобрал мяч и вывел Фомина один в один с Чумаком. Стадион замер, но Чумак отдавать путевку в полуфинал не собирался. Второй экстра-тайм победителя также не выявил, и Личовец атаковал, наши самоотверженно защищались. Берко получил вторую желтую и досрочно покинул поле. В данном случае оправдано. В общем, четыре тайма победителя не выявили. И всех ждал апофеоз данного футбольного спектакля после матчевой пенальти. Николаев и Мариуполь в одной четвертой уже проходили такую процедуру, но у Мариуполя в этом матче не было опытного Худжамова, а у Николаева все вновь надеялись на нашего Романа Чумака. Первым к точке подходит игрок Ильичевца Сидоренко и уверенно переигрывает Романа. Вагес Аркисян и его не менее уверенный ответ – Гольчук не смог ничего сделать. Далее очередь поигравшего в различных клубах Премьер-лиги Руслана Фомина. Чумак не просто отбил, а намертво зафиксировал мяч в своих руках. К радости всех николаевских болельщиков. У нас очередь Шаврина. Несколько неиспользованных моментов форварда в основной и дополнительное заставляют изрядно понервничать. Но Вадим снимает все вопросы о своем хладнокровии, разведя мяч и вратаря по разным углам. 2-1 наши повели. Мишнев готовится пробить у Мариуполя. Удар и мяч проходит рядом со штангой. На трибунах все понимают, что может случиться, если наши будут забивать. Дмитрий Сартина устанавливает мяч, бьет. Гольчук угадывает, но сфера все же в сетке, а это уже 3-1. Козак дальше у Мариуполя. Этот футболист спокойно реализовал свой удар. И вот решающий момент. Мяч берет Юрий Батюшин. Его удар может стать последним в этом противостоянии. И Юрий не оставляет шансов Гольчуку, да и всей команде гостей. 4-2 по пенальти – это победа. На трибунах эйфория, Батюшин оказывается в объятиях Николаевских ультрас. Тут же еще несколько игроков бегут поздравлять Юрия. Юр, надеялись сегодня на победу? Все-таки букмекеры и специалисты ставили на Ильичевец. Ну, мы не смотрим на букмекеров, мы смотрим на свою игру, знали, что на Кубок мы всегда с любой команде дадим бой. Поэтому тут без вариантов. Победа есть. Болельщики довольны, все рады. Мы сделали историю. Что в душе у футболиста, который подходит бит пенальти, ну решающий пенальти? Что там происходит? Спокойствие и уверенность был на сто процентов уверен, что забил и мы пройдем. А дальше вот это вот знаменитое ощущение счастья. Радуются все болельщики, команды, тренеры, руководство клуба. В общем, все. Команда отдала все силы и даже больше, и несомненно все свое мастерство продемонстрировал Роман Чумак в очередной раз, доказав свой высокий класс. Вновь пенальти, это уже какая по счету серия после матчевых пенальти. Четвертая. Четвертая. Четвертая серия, как сегодня нас. Мавчик. Это эмоции, друзья, как как сегодня настраивались? Как обычно, ничего нового. Все один настрой такой же самый, схема та же, план тот же. он действует, значит все хорошо. Ну, а вот тот момент, когда подходил Фомин, все-таки такой игрок, как удалось в этом эпизоде? Я знаю, как не удалось, я это не скажу, но я знал, что он будет быть туда. Самое главное, мы поздравляем вас с победой, и теперь полуфинал. Будем дальше болеть за вас, Ром. Спасибо огромное за этот результат. Вот так МФК Николаев, сотворив очередное маленькое чудо, вершит новую историю нашего клуба. На радость всем, кто их, несмотря ни на что, поддерживает. Полуфинал Кубка Украины. Вы только это представьте. Неймовірна перемога та неймовірні емоції. Ми з вами, мабуть, до кінця ще не усвідомлюємо, що зробили ці хлопці. Це одна друга фіналу Кубка України. Це історичне досягнення для команди, в якої зараз дуже багато проблем, в якої навіть нема де нормально тренуватись. Але незважаючи на це, хлопці вийшли та перемогли. Це історичне досягнення, і давайте зараз просто подякуємо усім хлопцям. Подякуємо тренерському штабу, всім, хто працює в клубі, усім, хто допомагає клубу, усім болювальникам, які приходять на центральний міський стадіон, за те, що навесні ми будемо далі грати у Кубку України. І ми повинні навесні приходити на матчі муніципального футбольного клубу Миколаїв та підтримувати наших хлопців. І ми будемо це робити вперед, Миколаїв!